Улыбка воспоминаний озаряет уставшее лицо ярким солнцем. У резких перемен боли и умиротворения не существует имен, как у редчайшей внутренней перелетной птицы. Чувство, что дробит кости, как ни странно, не порождает стыда. Игры разума создают сладчайшие сладкие небылицы. Вы прошли в голову неожиданным гостем и неосознанно остались там навсегда. Так не хватает воздуха, что с наркотической силой породил зависимость и отзывается теперь жесточайшей ломкой. В сердце очень колко от спасительных мыслей о вас. И теперь, укрываясь словно пледом любовью, что быстро успела родиться, веселое днем я подвываю тихонько. Каждая нота и каждая строчка летит к одному адресату. На разные лица охота не может помочь мне, ибо место уже запечатано. Не держала ни единой минуты, но сама до сих пор скручена проволокой, что режет с отдачей салюта и не отпускает смешного виновника сладких мучений. Не стану просить прощения за то, что скучаю дико, по силе неповторимого взгляда, что забивает дыхание, стреляя в самое сердце удивительно метко. Солнце мое, вы будете вечно гореть, пусть даже с самых далеких миров. А пока я живая, хотя бы на треть, не устану вливать вас в каждую строчку. За счет моих сил свет вам пророчу до точки длиной многоточия. Ну, чтобы закончить чем-то очень светлым, хочу прочесть. Внезапно не музой, а ритмом чего-то там. Внезапно не музой, а рифмой проникла она в сознание словоплюя. И словно сказочным мифом держит в бешеном ритме, зазывая то громко, то тихо, свободу и воздух даруя. Она мой внезапный приезжий, забросивший якорь в основу ночных сновидений. Теперь просыпаюсь все реже, боясь упустить миражи реальных почти наслаждений. Настоящий цветаевский демон, многоликая дева из грез, сердечный крик на пределе грохочущих, яростный гроз. Слишком много сплетений ассоциативных узлов, и время не лечит, разум калечит, хохочет над излиянием снов. Безнадежно взрослый ребенок с чарующей ясностью глаз. Я вдруг бесконечно влюблен, без притязаний на вас. Спасибо. Лилия, с днем рождения!